Я Джонни Блэк, и мы начинаем проходить Сталкер Ветер Времени. Это модификация на движке Сталкер в Припяти. Я долго думал, что снимать, и нихуя не придумал, кроме как какой-нибудь модный Сталкер. Проходить я буду, наверное, на Сталкере, ну нахуй ваши ветераны с мастерами. Осенью 2014 года на территории Чернобыльской зоны отчуждения произошел крупнейший в истории выброс аномальной всей активности. Уничтожив все живое, блядь, я не успел. В последующие годы зона растет, и выброс разрушает все на своем пути. Никто не может понять, в чем дело, причина ее увеличения. А также по какой причине случился грандиозный выброс 2014 -го. В 2040-х годах группа ученых одного из них час под руководством профессора Демянина совершает огромный технический переворот, окончательно загружает себе положительные результаты уникальнейшее устройство, хроноаппарат, позволяющий перемещаться через временное пространство. В 2048 году научные специалисты в окрестностях зоны предлагают правительству особую программу по спасению человечества, отправить в прошлое наиболее компетентного военного специалиста, способного разобраться в причине выброса и устранить ее во что бы то ни стало. За неимением иных вариантов ликвидации последствий аномального выброса в скором времени правительство согласилось, и на предложение людей из института в качестве военного специалиста был выбран Иван Демидов, действующий военнослужащий специального батальона. Участник горячей точки, вместе с группой бойцов он прибыл в подземный комплекс НИИ ЧАЗ. Так, полковник Яковлев. Мы пришли, лейтенант. Поговорите с профессором Демьяненко. Он далее по коридору, прямо от вас. Все детали выяснить у него. Далее. Возьмите это устройство. Это КПК или ПДА. Он вам пригодится в ходе выполнения задания. Дата указана 2014 год. Так точно, дата указана верно. С вопросами по этому поводу обращайтесь к профессору. Удачи вам, лейтенант. И вам того же. Ну и снаряги у меня калашик, форт, курточка, патроны, прицел. Нормально. Так. День добрый. Вы, наверное, Демидов? Что ж, как вы уже, я так думаю, знаете, я профессор Демьяненко. Перейдем сразу к сути дела. Так точно. Снаряжение, вижу, вы уже получили. Прекрасно. Так, наверное, вы томите себя вопросом, почему выбрали именно вас, а потому что вы самый подходящий кандидат. Знаете, не просто было выбрать нужного нам человека, но все наши люди просто пришли к выводу, что сделать это должны именно вы. Вы прошли уже инструктаж на базе? Да? В чем заключается эксперимент? Ой, блядь. Я так думаю, вас это сильно удивит, если вы еще не догадываетесь, но мы хотим переместить вас в прошлое, в то время, когда зона еще не была невидимой. Не проявлял такой агрессии по отношению ко всем нам. Но вы, главное, не переживайте. Наши приборы прошли все испытания, даже на прочность. Все абсолютно безопасно для живого человека. В общем, перейдем к цели. Она у вас одна. Остановить самый крупный выброс в истории зоны. Я имею в виду выброс 2014 года. Именно он повлек на полномасштабное расширение зоны, и из-за него человечество неминуемо движется к гибели. И как я это сделаю? Видите ли, информация касаемо выбросов у нас с кодным блоком. Все данные остались в зоне, а туда попасть, сами понимаете, никому не под силу. Мы вынуждены лишь строить догадки, но у нас есть очень важный источник информации, который и даст вам все нужные сведения. В том времени, в которое мы вас перемещаем, обитает профессор Каланча. Это светило в области исследования природы выбросов. Вы просто обязаны выйти с ним на контакт и поговорить. Найдите его, это крайне важно. Как я смогу его найти? Да, блядь! Ё-моё. После перемещения вы окажетесь в городе Лиманск. Он расположен на крайнем западе зоны. Согласно нашим сведениям, он пустой. В нем обитают разве что собаки. Но у вас есть снаряжение, вам они будут нипочем. При выходе из машины времени сразу же отправляйтесь в Лиманский заповедник или Рыжий лес, как называли его сталкеры. Там расположена научная экспедиция. Мы вас отправляем в это время. Встретитесь с ними, войдите в доверие и с их помощью попытайтесь выйти на профессора Каланчу. Когда же наконец вы встретились с этим профессором, с этим человеком, расскажите ему буквально обо всем, что касается выбросов.
Мы не можем точно знать, почему же произошла катастрофа такого масштаба, но считается, что некая группа людей чересчур близко подобралась к самому центру зоны. А она же, как любая иммунная система, разрушительно отреагировала на такое вмешательство. Но это лишь наше предположение, нет гарантии того, что мы правы. И да, для конспирации всем и каждому, если спросят, говорите, что вы военные и только что прибыли в зону. Вы участник экспедиции ученых, потерпели с ней крушение на вертолете над Лиманском. Если что-то спросят еще, говорите, что программа государственная, и все сведения о ней строго конфиденциальны. Разрешите спросить, какого года рождения? Я родился в 2006. До выброса. Хорошо, я думаю, что ни при каких обстоятельствах вы не встретитесь сами с собой. Когда я остановлю этот выброс, то что мне делать дальше? Ну, если это вам удастся, дай вам Бог удачи, то, конечно же, возвращайтесь к машине времени, указывайте на панели конечный маршрут, текущее время и место. Ну, вы сами, в общем, все поймете. И да, если вам удастся предотвратить выброс, то следует учесть крайне важный момент. Изменится будущее. Причем неизвестно в какую сторону. В лучшую или же в худшую. Но давайте все-таки будем надеяться на лучшее. Я даю вам запечатанную записку, написанную мной с моей подписью. Она послужит доказательством того, что вы сделали. Ну, надеюсь, сделаете. Ну, вы поняли. В альтернативном будущем найдите меня, если не здесь, то в Киеве, в НИИ ядерной физики. Думаю, теперь все. Превосходно. Ну что же, идемте вниз. Доцент Соколюку нас, наверное, уже заждался. Далее. Погнали. Ты тут? Да. Так, я слушаю вас. Вы доцент Соколюк? Да, я. А вы, как я вижу, наш новоприбывший военный специалист, верно? Так точно. Замечательно. Значит так, я вам сейчас открываю дверь слева от вас. Вы заходите в комнату, встаете на круглую панель с пультом и ждете. Чтобы отправиться назад, сделайте все то же самое. Только маршрут, конечное время назначения укажете выйти сами. Все понятно? Думаю, да. Желаю удачи тебе, парень. Надеюсь, что у тебя все получится. Так, ну мы на месте. Харе, я такого не помню. Так, я бы ставил сохранить на другую кнопку. Нас сейчас встретят, сразу говорю. А ну-ка стой, фраер! И чтоб ствол твой дулом в землю смотрел! Вот так вот и стой! Кто такой? Как тут оказался? Мужики, не стреляйте. Я военный, я с экспедиции. Мы замеры делали в окрестностях Лиманского. Потерпели крушение. Ты меня за идиота держишь? Какая экспедиция? Какие замеры? Мы прослушиваем частоты в радиусе 10 километров. Говори сразу, кто ты и как сюда попал. Я же все сказал, как оно есть. Я единственный вышедший и через Лиманск направлялся к точке эвакуации. Одно говорим, другого стоит. Ты бы к этому месту и за километр не подошел. И как наши тебя не засекли? Странно. Короче, поступим так. Я тебя веду к командиру, ты ему докладываешь все свои байки. Только не вздумай рыпаться, все понял? Да. Ну, здравствуй, странник. Так все-таки кто же стоит передо мной? Заблудившийся военный или скитающийся оборванец? Ответьте мне вот на вопрос. Какова средняя численность мотострелковой роты в рядах вооруженных сил? Я жду. 130-150 человек. Хорошо, пускай так. Мне доложили, что ты летел с компанией ученых, поэтому ответь еще на пару вопросов для проверочки. Что знаешь о лабораториях в зоне и что ты знаешь о проекте создания? Ничего, сегодня на первый день в зоне.
Что ж, допустим так. По тебе и видно, что ты как будто вот пришелец с другой планеты. Глядишь как-то не по-нашему. Ты же очень хочешь на свободу, верно? Я хочу тебе предложить такую сделку. Наши парни обронили ящик провизии недалеко от лагеря. Прямо в концентрацию аномалий. Когда туда пришла вся собака, а ящик нам очень нужен. Ты нам достань его, и мы отпустим тебя на все 4 стороны. Побежишь прочь в лагере, не достав ящик, мои люди быстро тебя отсюда отправят. Хорошо, как я налепил собаку. Молодец, что согласился. Инстинкт самосохранения берет свое. Возьми пистолет с одной огонь, и тебе этого будет более чем достаточно. Повторяю, если ты будешь смыться, мы тебя преследуем. Все понял? Да. Я помню, какой-то летец был. Не то чтобы прям полезный, но какой-то он был. Нет, да, я лишь больше скажу, лучше он раньше водка лежала. Кстати, странно, обычно, я помню, не сразу отбить, как только из подвала. Хотя, может, это я с каким-то другим модом путаю. Я их уже столько прошел. Голок с одной обоймой. Да, ветеран. Хоть какой ветеран? Сталкер. С моей-то меткостью. Бля, за что мне? Где это тварь? Кому хана? Мне хана. Патрона, а я не знаю, где эта тварь настоящая. Ай, ножа нет! Сука! Все патроны! Да, хуй пойми куда. Просто, блядь. Даже ножик не дал. Все, мертва тварь. Кстати, я реально, либо я это реально каком-то другом моде было, что я такую сразу с подвала валишь. Либо просто это в 1.3 изменили. Надо будет глянуть как-нибудь. Еще раз скажу. Хотя если нас заставить идти убивать, то это точно тот же самый, это точно ветер. Это точно был ветер времени. Ладно, сверху. Надо себе по ходу ставить как следует, чтобы не быть таким. Ладно. Мое добро. Говори. Я принес кейс. Молодец, теперь ступай отсюда. Кстати, у меня еще кое-какие дела. Есть нерешенные. Я тебе сверху, да, если что-то плевать. Бывай. Все, я могу свалить отсюда. Я думаю, в 4 патрона. Даже ножа нет. Не, это точно был ветер времени. Это же мод. Только, наверное, в старых версиях реально надо было валить от них. Они тут сидели в каждом окне, нужно было их как-то пробегать. Я помню, заебался. Кстати, как? Потому что тут они, по-моему, тоже есть. Хотя, может быть, в 1.3 их убрали.
странно, в принципе, тоже как бы. Блять, даже ножа нету, чтобы контейнер сломать. Давайте я что постреляю в этот контейнер, может реально что. Я долбоёб. Не, походу мину тут убрали в один. Я помню, я когда играл, блядь, часто на них подрывался. Не-не-не, их тут нет. Ну и хорошо. Надо водить. Погнали в лес. Тут бандиты, кстати, вроде на другой стороне. Благо я помню, куда надо бежать. Тут вроде надо... Не-не-не. Даже ключ больше подбирать не надо. Я в шоке с ним. Стоять, а ствол где? Прям чуть дальше. Да чёрт. О, колбаска. Тушканов. Опа-на. Большой. Не зря сюда пошел. Да ты умрешь сегодня. Рыба, блядь, не иначе. Слава тебе, Господи. Рукозой. Ну, кроме него тут ничего и не было. Не, они реально походу дохуя поменяли. Прям не то чтобы много, прям дохуя они тут что поменяли. Только из них ничего не попадает.
пытка не пытка. Сначала оружие с рук прибери, тогда и разговор. Да, они модельки поменяли, кстати. То есть модельку всех наемников модельки раньше другие были. И сталкеров модельки они тоже поменяли. Кайфово, на самом деле. Прям реально кайфово. Эй, сталкер, откуда ты это путь держишь? Из Лиманска, я военный, с ученой экспедиции. Наш вертолет потерпел крушение над городом. Здравия желаю, Татала. Я это с вертолета потерял. Скинул при отходе, мне бы связаться с учеными как-нибудь. Учеными? Я тут от своих слышал, что какие-то в скафандрах затеяли в лесу исследовать чего-то. Обратись к леснику, вот тебе все подробно расскажу. У него ученые вроде как проводниками. Блин, проводника взяли, спасибо, я там... Подожди, вот, передай ему, пожалуйста, один ящик большой, все никак не соберусь. Ладно, я и так налегке, помогу тебе. Вот, спасибо тебе, солдат, с меня причитается. Свидимся. Оружие за спину! Хоть ножик. Вот, будет чем ящики ломать. Либо они еще не пустые. Отлично, антирады, кайфы. Свобода всем даром. Какая-то свобода. Эй, сталкер, подожди. Это ведь ты говорил, что видел наемник лиманский? Я молчал, блядь. Да, это был я. А что ты хотел? Да ты слушай, у меня знакомый есть, он информацией разного рода интересуется. Он точно был... Погода. Сталкеры, внимание! Идет выброс. Повторяю, идет выброс. Советую всем срочно подыскать укрытие. Тебя я тоже не вижу. Хорошо, я постараюсь. Замечательно, что найдешь... Места ведь совсем дикие. Мы направили ребят в проход в Припять искать. И ни тебе ребят, ни следов, как в воду ушли. С концами. А, это, по-моему, в старых версиях говорили. Эх, если бы уроды всякие не мешались. Наемник, Может, мы с вами уже и вычистили бы это самого донышка. И, типа, главный герой говорил, что его наемники чистили. Еле как съебался. Да-да-да. Было такое. Сталкеры, внимание! Выброс начнется с минуты. Так, ну на этом я, наверное, видос заканчиваю. Продолжим мы уже в следующей серии. Ну а пока что хотелось бы сказать. Если вам понравилось данное видео, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал, порекомендуйте данное видео своим друзьям, пишите комментарии. Ну а с вами был Джонни Блэк. Всем удачи, всем до скорого.